Всем привет! Мы сегодня ездили гулять в лес и застали последний снег. На улице ярко светит солнце и в воздухе пахнет весной. Какая же прекрасная погода! Мы нашли много шишек, послушали разных птиц и не забыли их покормить. Малышам, конечно, интереснее было покопать остатки снега, а мы сменили обстановку и дали глазам отдохнуть от привычных детских площадок. Всем хорошего дня! Пока-пока!